против тех, кто свет бездарностью затмил. И так полетели. Каким ты можешь называться знаменитым певцом, артистом, музыкантом или кем? Поэтом, композитором, писателем престижным. А вот таланта и бывает просто нет. У нас буквально сейчас все заполоняют бездарные артисты, многие певцы. И этих неталантливых, однако, награждают. Дают им звание заслуженной звезды. А где талант? Вы посмотрите, что творится. На всех навеяли глухою слепотой. Зачем дают им знаменитого артиста, когда артист тут совершенно никакой? Вопят, они поют, нет грамотных вокалов. Бездарность пения, талант лишь для немых. Они добьются только опустелых залов, а залы будут абсолютно для глухих. Пройти ступени поэтапно для таланта, добиться скорого успеха для того, чтобы было видно лица тех, кому приятно, и та звезда, что светит также для него. Министр культуры ни черта не соображает, кому заслуженных артистов он дает. А президент, не зная, просто награждает. Других награда он не знает, кого ждет. Что кто заслуженно награду заработал, ушел в тот мир иной, ее не получив. Трудился для народа, кто судьбой дарован, талантливым короткий век не зря прожив. Надменно ратуют, бесстыдно лиходеи, что, дескать, лавры им звездятся на весь мир. По существу у них нет никакой идеи, за чей-то счет обогащаться, делать пир. Я тем бездарным восклицать буду все время и буду против тех, кто строит из себя. Артист не тот, кто уже без году неделю, уже заслуженный артист от фонаря. Так не поганьте сцены, с Богом уходите, звездить не надо, коль талантов тебе нет. Таланта нет, людей хотя бы не смешите, и будет не талантливым такой протест. Вот так вот, господа присяжные, лед тронулся.